Друзі, продовжуємо сніданок і в нас в гостях лікар-терапевт Наталія дня. Доброго дня. Доброго, доброго. Певно, що на голосі вболівала за Наталію Гордєнко на першому сезоні. Да, так, А слід. я вже за фамілі. Це також ми сьогодні. Будемо говорити про серйозне, про те, в яких випадках корисні продукти стають небезпечними, а ще як зарадити зарадити отруєнню. про все це детально в студії після історії нашої герої. Давайте подивимось. У цій родині літо люблять усі. Діти цілий день бавляться на свіжому повітрі, а мама Інна не лише насолоджується лагідним сонечком, а й свіжими овочами і фруктами. Ми дуже любимо літо, тому що літом вже з'являються фрукти, овочі, які можна кушати незамороженими. Весняне та літнє меню і справді різноманітніше і корисніше. Я буду різдві. То там я пережу. Утім, як показує статистика, саме на цей сезон припадає пік кишкових інфекцій. На деякі продукти лікарі рекомендують звернути особливу увагу. Найбільш небезпечними влітку продуктами це є молочні продукти, особливо морозиво, так як вони не підлягають термічній обробці. А при високій температурі мікроорганізми дуже швидко там розмножуються. Також небезпечними є ягоди, тобто все те, що росте близько біля землі або в землі. Часто їжа може містити величезну кількість бактерій, але при цьому виглядати свіжою, і привабливою. В Спекотну погоду мікроби дуже швидко розмножуються. Вже за 12 годин з однієї бактерії може утворитися близько 7 мільярдів. Передача інфекції йде по трьом основним путям. Это контактный бытовой, то есть руки, предметы обихода, это водный и пищевой, он же элементарный. Поэтому, пожалуйста, мойте руки перед едой. Употребляйте только термически хорошо обработанную и прожаренную пищу. Будьте осторожны с молочными продуктами. Если же попередити отруйня не вдалося, тут важливо правильно надати первую допомогу. При первых признаках отравления необходимо принять современный энтеросорбент, Например, білий уголь, а також абільне пиття теплою щелочної нігазірованої водою. Чим небезпечне отруєння для організму, які його симптоми та як діяти, коли отруїлися? Наталья, ну вот лето только началось, на рынках уже действительно изобилие ягод и фруктов и овощей. Можно ли кушать все это без опаски для здоровья? Можем ли считать, что это уже натурально, уже с огорода? Ну вот, если, смотрите, мы живем, мы люди, которые едят овощи и фрукты, которые выросли на земле. Угу. И все, что выращено по сезону, это можно безопасно кушать для здоровья. Все, что выращено, все, что продается раньше, у нас клубника продается круглый год. Но ну, почему-то да. не покупаете ее в декабре, да, она другого вида, другого цвета, другого запаха, она очень плотная пока консистенции и с наибольшей вероятностью в ней большое количество удобрений или нитратов, которые опасны для здоровья. Сейчас клубника уже пришла сезонная пора, она выращивается mm -hmm. без теплиц в открытом грунте, поэтому это уже безопасно для еды. Тем более она является природным сорбентом, клетчаткой, витаминами, минералами, то есть это хорошо. Но можно ли давать детям маленького возраста? Нет, потому что это очень сложно. Если дети с аллергией или проблемами пищеварения, то лучше не давать. Но вот мы нет, не, даём старше нет, это не давать. Правильно. То есть, а со Правильно. скольки лет тогда детям можно клубнику? Посоветуйтесь с вашим педиатром. Ну, прим, ну, Если ребенок здоров, 3. ну не раньше трех. Uh -huh. Если ребенок, ну вы начинаете кушать с одной-двух ягод, не больше, попробовать, есть аллергия, есть переносимость или нет. Только так. Ну, как не печально, действительно, но именно летом большинство из нас рискует отравиться едой. Мы собрали топ-продукты, которые могут стать причиной пищевых отравлений. Давайте посмотрим и обсудим. Найнебезпечнішим продуктом улітку є риба, свіжа, в'ялена або копчена. Популярні кури гриль також можуть стати причиною отруєння. Домашній сир, сметана, молоко влітку краще купувати в упаковках, а не з рук. Ще варто уникати вживання кондитерських виробів із масляними кремами. І нарешті овочеві салати. Заправляйте їх олією, а не майонезом. Очень точно почему. Продукты, которые летом, сроки хранения приготовленных продуктов в жаркую погоду не более двух часов. Uh -huh. Если то, что мы купили, не проходит термическую обработку, лежит больше двух часов, это уже опасно для здоровья. Uh -huh. Это копченая рыба, это курица-гриль, это тот шашлык, который полежал, он не до... он, он с хорошего мяса, но он не дожарился на огне, и он полежал больше двух часов в жаркую погоду на природе. Это тоже может быть опасным. То есть никаких недожаренных стейков с кровью есть летом жаркую погоду, домашнее приготовление самостоятельно нельзя. Почему? Почему? Потому что это не пришло термическую обработку. Как не заболеть? Мыть руки, не хранить приготовленную пищу дольше двух часов, не пользоваться молоком, сметаной и, и маслом домашнего приготовления, которое не проходит в холодильник и какую-то термическую обработку. Да? Пить это как печеное молоко, если вы покупаете домашнее, угу. и магазинное, которое было пастеризован. Как, как минимум. Хорошо, какие самые первые симптомы, симптомы отравления, Отравление. понять, что, значит, что Так как мы люди, которые едим, едим, да, то это начинается боль, дискомфорт и какой-то дискомфорт в желудке. Mm -hmm. Начинается рвота. Если начинается рвота, в течение получаса-часа она не проходит, нужно постараться, и ты понимаешь, что тебе плохо, постараться промыть желудок. 2 литра воды, 1 литр воды, полтора литра воды. Можно с марганцовкой, но ее она не всегда есть под руку. Обычно водой извлечь из желудка то, что съедено было некомфортно. потому что потом начнется температура, диарея, понос и выраженные тактические. Скорую вызывать, Какие да. вызывать? В какых, для кого? каких Для каких случаях? для детей скорую, если в течение двух часов с ребенком ребенка состояние не восстановилось, вызывать скорую обязательно. Если у взрослого в течение там двух-трех-четырех часов, если человек промыл желудок, состояние улучшилось, но есть там диарея, понос то пойти к врачу обязательно. Может быть, не скорая помощь, потому что ну, взрослые выпьют сорбент, белый уголь или любой сорбент, который есть дома. Как правило, еще принимают кишечный антисептик, не буду называть какой. Угу. Ну и если стало легче, то да, многие не идут к врачу. Но если за 2-3 часа нет улучшения состояния, есть выраженное вообще недомогание, вызывает скорую помощь. Да, минута времени у нас как себя убереть помимо того, что мыть руки, как вы уже сказали? Золотые правила здоровой жизни. Мыть руки перед едой, мыть руки после туалета. Не есть еду, которая не прошла термическую обработку, да, и не кормить ее своих детей. И если вам не нравится глазами и запахом то, что вы покупаете в магазине вкусненькое, копчененько, не покупайте. Доверяйте своему организму. Ну а как же так вот с грядки клубни сорвал и съел? Опасно. Или... Можешь заболеть. Можешь с этой грядкой с землей получить сальмонеллу, дизентерию, что-нибудь еще. Помыть. Помыть проточной водой. Можно э, овощи и фру, фрукты э, с твердой кожурой, например, персики, пойдут абрикосы. Можно помыть, замочить в воде. Они, вода заберет на себя угу. растворы пестицида, которые... Замочить? На... Замочить на какое-то время. Хотя бы на полчаса, час. На полчаса. Огурцы, помидоры можно тоже замочить Спасибо большое. Спасибо. Э, дякую. Иногда еще на наши питания отправлял. На Лікар Наталья Гордиенко. Всем боже бажаємо здоровья. А с триває. открываем.